Ситуация в топливной отрасли, она, конечно же, сегодня непростая. Мы наблюдаем с вами перебои с запланированными и уже законтрактованными объемами топлива, которые контрактовались и оплачивались еще месяц-полтора назад. Все это связано с внешними обстоятельствами, с факторами, которые не зависят от нас и которые, к сожалению, ежедневно порой вносят корректировки в тот ранее уже согласованный план по отгрузкам топлива, имеется в виду с нефтеперерабатывающих заводов, по их поставке в Республику Абхазия. Мы понимаем, что сегодня это создает ощутимые сложности, неудобства для населения, для наших гостей, которые посещают в разгар туристического сезона. Но опять-таки все эти обстоятельства возникли по независящим от нас причинам. Правительство ежедневно, президент ежедневно контролирует, предпринимает различного рода решения, действия для того, чтобы все возникающие новые обстоятельства, они максимально быстро, оперативно отрабатывались. Естественно, мы понимаем, что есть определенные условия, которые требуют проработки тех или иных решений для того, чтобы своевременно обеспечить поставку. Но все руководство сегодня Абхазии в ежедневном режиме, на самом деле, в плотном взаимодействии с нашими российскими коллегами, с федеральными органами власти, с российскими компаниями, которые осуществляют поставки в Республику Абхазия, ежедневно ведется с ними взаимодействие. Мы должны понимать, что эта ситуация, конечно же, она не только внутри Республики Абхазия сформировалась. Мы видим и наблюдаем те сложности, которые есть и в российских регионах, и должны, наверное, тоже с пониманием относиться, что здесь обеспечиваются одновременно вопросы поставки не только в Республику Абхазия, но еще и обеспечиваются вопросы, связанные со своевременным обеспечением топлива и в рамках Российской Федерации. Это тоже при изменяющихся обстоятельствах накладывает новые сложности. Что касается предпринятых мер, наверное, стоит об этом тоже уже сказать. На текущий момент, вот с прошлой недели, на совещании у президента это тоже было отмечено. Нужно еще раз это подчеркнуть, что начали работать отдельные независимые частные малые заправочные станции для того, чтобы разгрузить работу основных наших сетевых операторов и тем самым в Восточной Абхазии, в первую очередь, Тагалский, Тхуарчалский, Ачимчирский район, что позволило уже уменьшить и распределить ресурс, тем самым снять вот эти вот длинные очереди, которые все еще, конечно, продолжают сохраняться, но мы видим, что постепенный запуск в работу этих заправочных станций поэтапно начинает стабилизировать тот пик напряженности по очередям, которые существуют. Что касается города Сухум, также заработали отдельные заправочные станции к тем, которые ранее существовали. Сегодня, наверное, наши многие горожане уже могли видеть работу других заправочных станций. Это значительно уменьшило и период ожидания в очередях, и, конечно же, позволило им сэкономить свое время. По поставкам топлива, которые в Республику Абхазия вот на сегодняшний день идут. Вчера мы получили с Российской Федерации порядка 1000 тонн бензина в первую очередь. Этот ресурс будет распределяться. То есть мы видим, что действительно поставки в Республику Абхазия топлива, они не прекращаются, они носят системный характер. К сожалению, сегодня вот те внешние обстоятельства, которые накладываются, они не позволяют в полном объеме разом завести очень большие партии, чтобы одновременно насытить весь наш топливный сегмент. Но несмотря на это, поставки они продолжаются. И здесь российские коллеги, ведомства задействованы, они, конечно же, понимают важность поставок в Республику Абхазия, важность наших стратегических взаимоотношений. И естественно, топливо в первую очередь поставляется для нужд республики, но потребителями также являются российские туристы, которые отдыхают здесь и выбирают наше направление для своего летнего туристического времяпровождения.
Ну вот июль-август это же ну, гораздо больше потребления, да, вот это, ну и прошлый год показал. Это вот примерно какие цифры? Вот наше обычное потребление и вот эти вот загруженные месяцы. Вы очень правильно подметили, действительно у нас традиционно июль и август это самые пиковые месяцы по потреблению нефтепродуктов, связано это с активной работой всех туристических объектов, туристов, предприятий наших, осуществляющих различные запланированные на летний период строительно-ремонтные работы, восстановительные. И это период, когда бизнес-активность высокая достаточно и работа, загруженность отдельных предприятий. В эти периоды практически в 2,5 раза увеличивается потребление топлива в сравнении с другими месяцами года. Это тоже создает традиционную, так скажем, нагрузку на работу всего топливного сегмента. Поэтому, конечно, это тоже дополнительно вот сейчас вот немножко усложняет, да, там, стабильную работу всех заправочных станций. Но несмотря на это, еще раз я подчеркну, это очень важно подчеркнуть, что поставки в Республику Абхазия, они продолжаются и будут дальше продолжены. Здесь у нас есть определенные графики. Надеемся, что вот эти вот обстоятельства внешние, которые влияют очень существенно на запланированные графики, они, конечно, все меньше и меньше будут оказывать влияние на запланированные графики наши. Ну, получается, что Российская Федерация, ну, свои партнерские межгосударственные соглашения, ну, старается соблюдать, несмотря на все эти сложности. Это можно вот посмотреть и на соседний регион российский. У нас положение, по-моему, получше, да, чем ну, вот, Краснодарский регион, Сочи. Все верно. У нас на текущий момент ситуация более контролируемая. Нужно понимать, что, естественно, российские власти, они без внимания не оставляют, и свои регионы предпринимают, и будут, конечно, предпринимать все меры для максимально оперативной нормализации обстановки там. Но на текущий момент действительно мы наблюдаем ситуацию, когда есть сложности в соседних регионах Российской Федерации. Вместе с тем мы понимаем, что и часть российских граждан пересекает границу для того, чтобы заполнить свои автомобили топливом на наших заправочных станциях, там, где оно работает. Это тоже, конечно, приводит к еще такой вот нагрузке. Но эти факторы, они будут иметь место, и мы к ним готовы и с пониманием к ним относимся. Какие-то прогнозы делать сложно, конечно, да, тут по поставкам, ну, просто надеемся, что они будут продолжаться. Еще хотел бы несколько таких вещей отметить по поводу ценовой составляющей. Действительно, при возникновении уже ограничений, связанных с нормальной работой, они влияют, конечно, на стоимость, увеличиваются затраты, связанные с логистикой. Это так или иначе может в будущем влиять на изменение цены, но на текущий момент, опять-таки в сравнении с рядом других регионов Российской Федерации, потому что в Российской Федерации в разных регионах разные, да, цены на заправочных станциях, мы пока еще сохраняем, в принципе, те цены, которые, за счет чего мы их сохраняем? За счет достаточно серьезных и больших запасов, поставок, которые мы смогли осуществить в более ранние месяцы по более доступным ценам. Это нам сегодня действительно позволяет удерживать цены в таком коридоре. Мы понимаем, что ресурс он у нас не безграничный, естественно, изменение цены будет влиять и на розничную цену, закупочная цена будет влиять на розничную цену, но на текущий момент за счет ранее осуществленных приобретений больших партий по доступным ценам нам удается сегодня существенно сдерживать цены, которые могли бы быть в сравнении с рядом других регионов. В каких сетевых заправках цены более так вот поддерживаются, ну, в том ключе, как вот было там месяц назад? Например, я сегодня заправился по 99, ну, 95-й бензин, я там без выбора, ну, увидел, есть, очередь была небольшая, ну, вот по 99 рублей. Ну, то есть дорожает, конечно. Смотрите, по 92-й бензин на заправке РН Абхазия в этом месяце стоит 73 рубля. В июле месяце розничная цена у них была 74 рубля. Дизельное топливо тоже сохраняется у нас по
тем ценам, которые мы приобрели в предыдущие периоды. Но что касается отдельных заправочных станций, о которых вы рассказали, это связано еще раз с тем, что они получают с разных партий свои поставки. И, естественно, вынуждены их закладывать в них такие цены, исходя из тех закупочных цен, по которым они их приобрели. Были ли попытки найти еще каких-то независимых поставщиков, или это нереально? Эти попытки предпринимались и сейчас продолжают предприниматься. Президент тоже об этом на совещании подчеркнул, что ведется работа с различными направлениями, не только в Российской Федерации, например, в Турции. Но опять-таки есть обстоятельства, вот президент об этом тоже подчеркнул, что некоторые страховые компании отказываются сейчас страховать передвижение морских судов в связи с существенными рисками, которые сейчас существуют в акватории Черного моря. Но вместе с тем работа продолжается. Мы, конечно же, работаем в этом направлении. Ну вот в сложившейся ситуации, наверное, стоит вспомнить, во всех городах, и советских, и российских, и с давних времен всегда была какая-то альтернатива, да, то есть автобусу, трамвай, троллейбус. То есть если нет бензина, то работают троллейбусы, трамваи, коллапса не будет. То есть какое-то разделение. Вот у нас только в городе Сухум троллейбусы. И сегодня, глядя на то, что у нас электромобили тоже, в нашем городе Сухум я немало вижу. Конечно, в массе это небольшое количество, но уже люди приобретают. То есть, может, нам как-то тоже посмотреть на эти тенденции. Закупать, допустим, не только автобусы с двигателем внутреннего сгорания, но и электробусы, и маршрутные тоже есть, гибриды и электромобили. По поводу, обеспеченности общественного транспорта, большая часть общественного транспорта и городского, и в районах, она заправляется дизельным топливом. Это и маршрутки, и автобусы, которые в основном заправляются дизельным топливом. И на текущий момент у нас достаточно высокая обеспеченность данным видом топлива в Республике Абхазия, поэтому здесь работа общественного транспорта, она гарантирована этим объемом ресурса, который в Республике Абхазия есть. Также по топливному обеспечению на совещании у президента премьером тоже это было подмечено, что все жизненно важные государственные учреждения, организации, медицинские, социальные объекты, они, конечно же, в приоритетном порядке обеспечиваться и будут обеспечиваться всем необходимым топливом для того, чтобы могли полноценно и нормально осуществлять свою работу. Что касается сельского хозяйства, тоже предстоящих работ, там в значительной степени тоже дизельное топливо. Для них тоже ресурс на сегодняшний момент в Республике Абхазия сформирован достаточно для того, чтобы они смогли запланированные свои работы осуществить полевую. Естественно, внешняя обстановка, внешняя ситуация, она заставляет предпринимать такие запланированные, скоординированные межведомственные меры для того, чтобы обязательно обеспечивать в приоритетном порядке все наши социальные объекты тем ресурсом, который им необходим для того, чтобы полноценно функционировать. Еще я бы хотел добавить, что действительно текущая ситуация в обществе, она иногда по-разному воспринимается, но мы видим, что в целом люди с пониманием относятся к тому, что происходит. С пониманием имеется в виду, что понимают, что это действительно обстоятельства, которые не зависят от нас, которые очень часто меняют наши планы. И хотелось бы еще раз это подчеркнуть, сказать, что никакого-то каких-то искусственных здесь или проблем, они абсолютно не выдуманы, они являются реальными, и всеми меры предпринимаются и будут предприниматься для того, чтобы ситуацию нормализовать максимально быстро. Больше терпения, больше порядка, чтобы в очередях соблюдалось, что можно им посоветовать людям. Смотреть, какие поездки, может быть, можно перенести, отменить, и где можно пешком пройти, то есть об этом тоже, наверное, надо думать. Это уже, наверное, на усмотрение каждого человека.
По электромобилям вот тоже я спрашивал, может нам тоже обратить внимание, ну, больше внимания будет альтернатива. Понятно, что в одночасье весь парк не поменяется, поэтому с электричеством не будет больших проблем, если там будут появляться там часть транспорта будет на электричестве. В перспективе, в будущем, как бы, естественно, мы сейчас конкретно по текущей ситуации, которая в топливной отрасли, вот как вы отметили, конечно, сразу, наверное, это не произойдет, но здесь выбор каждого человека, как бы никто его, каждый сам выбирает, исходя из того, что ему интересно, из того, что появляется. Ну и государство может тоже вот на электробусы всякие можно обратить внимание. Может, это имеет смысл. Всегда хорошо, когда есть альтернатива. Ну, безусловно, мы видим, что вам прибавилось работы, и вашему министерству, и правительству, и аппарат президента, наверное, да, вот все участвуют в этой работе. Какие надежды, вот, результаты вашей работы вот, в организационном порядке, может быть? И мы ежедневно взаимодействуем, я еще раз повторюсь, с нашими российскими коллегами, это с Министерством энергетики, с топливными организациями. Мы осуществляем регулирование тех поставок в Республику Абхазия. Мы ведем работу по распределению этого ресурса внутри Республики Абхазия. Мы согласовываем различные там организационно-технические параметры. То есть это может быть невидимая, да, работа, которая гражданину не всегда видна, но работа министерства, она не прекращается ни на минуту, особенно в последний период мы работаем очень долго, допоздна, и принимаем различного рода организационно-управленческие решения с нашими топливными компаниями, помимо таких уже каких-то традиционных, да, и классических совещаний на площадке самого министерства в режиме телефонного, да, взаимодействия находимся по нескольку раз как минимум и со всеми компаниями. То есть мы ежедневно ведем мониторинг всей ситуации в топливной отрасли, остатки, объемы, цены, где какие ресурсы сохраняются по заправочным станциям. Это, наверное, невидимая, да, обычному обывателю работа, но эта работа ежесуточно ведется в нашем министерстве. Еще по ограничениям есть эффект от них? И какие вот последние нормативы там по ограничениям? Вы знаете, на текущий момент у заправочных станций 20-30 литров лимита на отпуск топлива. Естественно, это вынужденная мера в связи с теми ограничениями, которые сегодня существуют, и сложностями в поставках. Это позволяет нам, так скажем, рационально распределять ресурс, чтобы охватить большее количество людей, чтобы топливо обеспечивалось для нужд широкого круга населения. Это очень, наверное, не совсем популярно, но она вынужденная и оправданная в текущих обстоятельствах мера. Вот такие же ограничения существуют на заправочных станциях в Российской Федерации. Август у нас всегда такой пиковый месяц. Будем надеяться, что дальше будет легче. Еще раз обращаюсь к нашим гражданам. Спасибо им за понимание складывающейся ситуации. Мы действительно понимаем, что это создает большой дискомфорт, неудобство людям. Конечно же, не хотелось бы вообще, чтобы такие обстоятельства возникали. Но сегодняшняя ситуация на самом деле требует от каждого из нас понимания, проявления какой-то определенной выдержки. И совместными усилиями мы обязательно, конечно же, как говорится, и с большими трудностями сталкивались. И текущие обстоятельства, я думаю, они тоже будут совместными нашими скоординированными работами, пониманием, взаимодействием будут преодолены. Да, это очень нестандартная ситуация. Потап Владимирович, спасибо за интервью. Вот предельно понятно все объяснили. Будем надеяться, что мы тоже будем проявлять терпение к сложившейся ситуации. И это вот август у нас всегда такой пиковый месяц. Будем надеяться, что дальше будет легче. Вот. Спасибо вам большое. Гарри, спасибо. Спасибо за сегодняшнюю беседу.